На конкурс дети читают стихи labyrint.ru. Бользиков Глеб. 4 года. Вечный огонь. Вечный огонь. Над могилой в тихом парке острит пан Яков. Вечно тут огонь горит. Тут солдат советский спит. Москва низко-низко, Божий обелиск. Наш много сто на нем жёлтым лавинным огнем. Не солдата защищает, Зызана садается. Это твои память светло о них.